Здравствуйте, друзья, мелкие и покрупнее. Решил снять видеообзор своей палатки. Никогда ничем подобным не занимался, поэтому буду повторяться, сбиваться. Заранее прошу за это прощения. В Ютубе перед покупкой смотрел обзоры на подобную палатку. В основном они сводились к сборке, разборке, на мой взгляд. Этого не хватает для полной картины. Для человека, который никогда не сталкивался с, этим, с выбором палатки. Поэтому решил снять этот видеообзор. Для того, чтобы заполнить эти пробелы. Вот. Ну, как получится, так получится. Значит, в качестве предисловия хочу сказать следующее. На самом деле у меня две палатки. Одна это брезентовая польская, 86-го года выпуска, Значит был у меня такой опыт В одном и том же месте Два года подряд я отдыхал В Крыму на Тарханкуте Один раз с брезентовой палаткой Один раз С Эстеровой. Ну типа такое, если быть точным Трамп Грод Небо и земля Сразу скажу, что это По сравнению с брезентовой палаткой Называется душегубка Как ни крути Брезент это натуральный материал а это все синтетика поэтому если ставить две палатки на открытом солнце брезентовую и такую то разница внутри это просто колоссальная брезентовая палатка она продувается ветром даже когда она стоит под открытым солнцем в ней прохладно но минус ее в том что она громоздка и большая. Поэтому если вы собираетесь поехать куда-то и стать там где-то на неделю под открытым солнцем на берегу моря, конечно, брезентовая палатка это то, что вам понадобится. Если же вы собираетесь э, на какие-то там вылазки, хотите, чтобы палатка у вас постоянно находилась в багажнике, мало ли там решили пожарить шашлыки, там, выпить вина и тут вот, захотелось переночевать и она всегда у вас под рукой. До этого у меня была палатка Трамп Грод. точно такая же, только с большим тамбуром. Почему ее продал и купил эту? Потому что размер той палатки спального места 2,10 на 2,10. Я использовал матрас Интекс, размер его 2 на 180 на метр восемьдесят и скажу следующее. Либо размеры там той палатки чуть меньше, либо матрас во время надувания чуть увеличится. Но застегнуть ее не представлялось возможным. То есть она натягивалась так, что аж пошли растяжки на ней. Плюс я еще не маленький по размерам, метр восемьдесят шесть роста. Но находясь в палатке размером 2,10 на 2,10, я упирался головой в стенки палатки, что было, на мой взгляд, некомфортно. Второй момент, большой тамбур, он вроде как, с моей точки зрения, изначально позиционировался как плюс. Но с другой стороны, на самом деле, нет у меня столько вещей, чтобы заполнять весь этот та тамбур. Э а таскать с собой палатку, которая в два раза больше, по длине, ну, смысла, на мой взгляд, нет. Но это было не самое главное. Самым главным, я повторю, что размер той палатки был 2,10 на 2,10, а этой Лайер 4 2,10 на 2,40. Итак, приступим непосредственно к обзору моей покупки. Итак, палатка Trump Layer 4. Палатка находится уже в собранном виде. В Ютубе можно найти ролик, как она собирается. Ничего сложного абсолютно нету. Ставится внутренняя палатка, кидается поперек две дуги, пристегивается внутренняя палатка, накидывается шатер, вставляется вот дуга, которую вы сейчас видите, которая образует тамбур. Все это прикрепляется на колышке и все, палатка. Собрано. Значит, поэтому на этом я останавливаться не буду. Итак, размеры внутреннего спального места 2,10 на 2.40. С внешней стороны вы видите э, тамбур и посмотрим поближе. 4 штормовых растяжки. Вот одна на тамбуре и 3 на спальном месте. Ну и с обратной стороны соответственно столько же я их не использовал ни разу палатка стоит хорошо не ломается поэтому понадобится поставлю пока такой необходимости не было что касается характеристик можно вот увидеть тент 5000 мм пол 7000 мм также производитель позиционирует защиту от ультрафиолета Скажу сразу, с точностью такого же материала в палатке Трамброд на берегу Черного моря на Тарханкуте Крыму. Пробивало я солнце на ура. Ощущение такое, что тебя поджаривают в микроволновой печи. В брезентовой палатке, повторюсь, такого не происходило. Не протекает под дождь в ней не попадал, потому что они купили недавно. Но до этого был такой же материал на трамброд. Выдерживала ливни, протеканий не было. Вот эту тестировал просто. Находился внутри, поливал ее со на сверху продолжительное время. Потеков никаких не обнаружено. Справа и слева мы видим такие клапана вентиляционные. Можно их на липучечке так закрывать. И точно так же назад открывать. Продублирована москитной сеткой, поэтому палатку можно использовать как тент, не ставя внутреннюю палатку. Здесь у нас тамбур. Так, расстегивается. Вот такой вот тамбур. Останавливаться на нем не буду. Посмотрите в ютубе обзоры. С другой стороны такая же вентиляционное отверстие, значит в темноте это все растяжки вот эти светятся, вот это вот светится с одной стороны это хорошо когда будешь бежать куда-то, не перецепишься значит вот эта вот дуга продублирована красным цветом, здесь вот красным цветом чтобы вы не спутали их при сборке три дуги идет значит ну, э, что вы видите, здесь немножко есть такое провисание с чем оно связано? Если растянуть вот эти краешки влево и вправо, вот это вот лепесток и право лепесток, то внизу потом образуется большой зазорчик. Поэтому я чуть-чуть стянул, зазорчик убрал, и образовалось как бы небольшое провисание, оно не критично. Перейдем. Я установлю сейчас камеру. Перейдем к внутреннему. Амбур таким вот образом открывается. Это все тело у нас подворачивается. Фиксируется здесь у нас оно вот такие Значит, если не ошибаюсь, размеры в собранном виде палатки 2,80 на 3,40. Вес порядка 5 килограмм, 5,800, по-моему, или 5,5. Но, в общем, я не ношу на руках ничего, я все вожу на машине, поэтому вес в данном случае для меня не критичен. Да, чуть-чуть перебьюсь. Идут вот такие колышки стандартные покажу вам вот такие вот идут колышки здесь земля поэтому в принципе палатка стоит нормально, колышки эти работают, вот видите натяжение вот, но на песке когда будет ветер, такие колышки работать не будут, для этих целей я купил вот такие пластиковые колышки и самый лучший на мой взгляд это вот такие алюминиевые колышки которые можно забить даже в асфальт использую их в перспективе, если вдруг что, буду использовать их для штормовых растяжек. Что касается дух, значит, комплектация, комплектуется палатка фиберглазовыми дугами такими, видите вот, да, 8,5 мм. Слышал мнение людей, что они ломаются, что алюминиевые прочнее, спорить с этим не буду, но скажу, что предыдущая палатка Трамгрот комплектовалась точно такими же дугами, ничего мне не сломалось использовал ее больше 5 лет все работало все держалось поэтому ну конечно хотелось бы может да я купил бы но стоят они столько же сколько и палатка поэтому сломается куплю пока что работает все значит купил палатку за 3000 гривен ну, для ориентации у нас 1 доллар стоит 25 гривен поэтому посчитайте сами сколько что стоит 3000 гривен стоит палатка 1 доллар стоит 25 гривен. Давайте посмотрим, что у нас находится внутри. Ну, собственно говоря, все стандартное. Антимоскитная сетка открывается. Здесь у нас вот эти душки поперечные. Палатка стоит под солнцем. Поэтому духота в ней, конечно, имеет место быть.